и одного стола, и второго, и всей нашей дружной компании или делегации. И поблагодарю, Давид, тебя в первую очередь. Коллеги, все, кто устроил нам этот грандиозный, шикарный праздник. Нет, Катина, вам мы еще отдельное спасибо скажем, конечно, да. Кто нас принимал, кто нас встречал, кто нам это все организовал. Это от едятина. Я мягче слова не смог найти подобрать, ребят. Огромное вам спасибо. Вы нас покорили, и, честно говоря, я вот